Почему здания не падают от ветра? Давайте на популярном ныне монолитном каркасе покажем суть. Обычная схема такого здания – это вертикальные колонны и горизонтальные плоские перекрытия. До высоты 1-2 этажа такая схема хорошо работает и на ветровые, и на сейсмические нагрузки. Однако с ростом этажности любая горизонтальная нагрузка в виде ветра или сейсмики уже ломает каркас. Тогда в здании устраивают специальные ядра жесткости или отдельные диафрагмы жесткости, работающие хорошо на сдвиг, которые и не дают зданию слишком сильно отклоняться от горизонтальных нагрузок и оставаться надежным. Также желательно такие ядра жесткости делать симметрично, чтобы здание не закручивало.